Всем большой привет! Я рад приветствовать вас на своем канале, друзья. Сегодня хочу поделиться с вами рецептом нежного лимонного тарта с начинкой крем чиз. Этот пирог прекрасно подойдет любителям лимонных начинок и пирогов с а, открытых пирогов, так сказать, с лимонным курдом. Думаю, этот пирог не оставит равнодушным никого. Ну и как готовить этот пирог? Давайте приступим. Нам понадобится мука, миндальная мука, разрыхлитель и щепотка соли, сахар, ванильный сахар, яйцо и масло комнатной температуры. Для начала просеем все наши сухие ингредиенты, держу для миксера также это можно сделать с помощью а, либо ручным миксером, либо просто замесить руками. У меня миксер так удобнее. Просеиваем сухую часть, добавляю сахар, ванильный сахар, и буду перемешивать насадка лопатка сейчас просто чтобы объединить сухие ингредиенты. Все, далее отправляю яйцо, яйцо комнатной температуры. Вот такая вот мелкая крошка получается. Тут я лопаткой убираю, то есть собираю всю стопу на дне чтобы все было однородно и добавляю масло комнатной температуры слишком холодно не должно быть чтобы миксер был удобно это все перемешать друзья вот такое вот однородное тесто получается он не прилипает к стенкам держи отправляю это все в холодильник минут на 25-30, чтобы было удобнее дальнейшем с ним работать. И пока тесто охлаждается, приготовим крем-то. меня желтки, масло комнатной температуры, лимон и сахар. Для начала снимем цедру с одного лимона. И, как мы знаем, снимаем только желтую часть. Белая она будет горчить. Теперь хорошо перетерем сахар с цедры, чтобы цедра полностью отдала свой вкус. Масса готова. Теперь нам нужно с одного лимона сок. Теперь осталось объединить лимонный сок с сахаром и цедрой. Хорошо перемешиваем. Далее берем кастрюлю с толстым дном. Отправляем желтки. Также, друзья, смотрите, если вы боитесь, что а, у вас крем прилипнет к дну, можете это все сделать на водяной бане. А если будете делать также на плите, то на самый минимальный огонь. Проверяю к нему сахар и лимонный сок. И пока у вас крем готовится, постоянно мешать так как есть возможность что крем у вас просто прилипнет к одну кастрюлю вот такой вот курт получается он еще такой жидкий и проверяем готовность смотрите просто берем лопаткой пальцы проводим если крем у вас не сходится все крем готов переливаю посуду, чтобы она быстрее охладилась. Немного просто помешиваю венчиком, то есть до комнатной температуры не надо охлаждать. И туда же отправляю сливочное масло. Сливочное масло комнатной температуры. То есть у нас получается, мы как бы завариваем крем. Все, он такой вот жидкий получается. Это ничего страшного, потому что оно еще горячее оно когда остынет, он станет более плотным. Упекаю я вот в такой вот форме со съемным дном. Это также с торта мастер. Тут у меня 24 сантиметра диаметр и бортики где-то 3-4 сантиметра. И тесто хорошо охладилось. И, друзья, обязательно охлаждайте тесто, чтобы было удобнее с ним работать. И раскатываю где-то миллиметров 5-8 мм по размеру формы. Здесь я прям хорошо пальцами вдавливаю тесто в бока, чтобы отпечатался рельеф бортика. Вот так получается. Далее я беру вилку и полностью прокалываю нашу основу, чтобы во время выпекания он хорошо пропекся. Все, я отправляю опять в морозилку минут на 15. Заморозили и буду первые 20 минут я выпекать под грузом. и груз может быть любая крупа, горох, рис. Я буду делать этот вот, фасоль вот рисом. И, друзья, да, вот этот рис можно в дальнейшем также использовать. Пока готовится тесто, приготовим крем-чиз. Сахар, сливки и творожный сыр. И здесь, друзья, у меня сейчас будет небольшой конфуз. Немножечко я не подрассчитал мощность своего блендера. И... Да. И такое бывает у нас. Так что старый добрый миксер. И размешиваем недолго, чтобы у вас сыр не рассекся. Все, крем-чиз готов. 20 минут прошли, убираю груз, так как у вас тесто было заморожено и потом выложились в фольгу, фольга прекрасно отходит от теста. И вот так еще раз минут на 15 отправляю до готовности. Все, вот такой вот прекрасный тарт получился золотистый и все теперь оставляю вот так охладиться а потом только снимаю с формы так мы ну, охладился смотрите как легко с него снимается вот бортики снимаются никаких усилий также просто при легком надавливании у вас снимается донышко ничем не смазывая ничего прекрасно и вот смотрите, какая основа. Прекрасно все выпекся. Золотистый тарт. Легкий. Полностью пропеченный. И тут я еще, друзья, беру темный шоколад. Может быть темный, молочный. Какой вам удобный. Просто я это все смазываю, так как у вас крем чиз идет влажный. И от этого может отселить ваш тарт. А так он у вас останется такой же хрустящий. Также отправляю опять в холодильник, стабилизируется. Я поставил в холодильнике и собираем. Теперь у нас идет основа крем -чиз. и лимонный кофе. И смотрите, друзья, как я и говорил, что оно, когда охладится, оно станет более плотным. Также, когда вы поставите его в холодильник на стабилизацию, оно еще больше Загустели, так сказать. И у меня есть еще сублимированная малина. Вот я сверху украшу еще сублимированной малинкой. Если у вас есть свежие ягоды, также можете украсить свежими ягодами. Только не консервированные, так как там влага. И у вас останется влажным сверху. Все, друзья, пирог мой вот. Поставил в холодильник, он у меня так сказать, ночью постоял. Все сбалансировалось. Крем прекрасно охладился. Вот такой вот вкусный тарт с лимонным курдом у меня получилось. Вот, друзья. Ничего сложного. А результат вас обрадует. Так что, друзья, если понравился такой рецепт, ставьте лайки, чтобы не пропустить новое видео. Подписывайтесь на канал, в дальнейшем будет еще новые интересные видео, чтобы выходы нового видео не Пропускать также жмите на колокольчик. А я желаю вам хорошего дня и до новых встреч. Всем пока. И вот еще раз вам покажу, какой он получается.